Так, что делать, если немножко подсвистывает ремень? Ролик не менялся, на нем накопались борозды, и ремень подсвистывает. Нужно взять надфиль, вот такой, типа алмазный. И нужно вот так на заведенном моторе проточить немножко поверхность и дать ей шероховатость, для того чтобы ролик не подсвистывал. Стекает из-под трубки масляного канала. Проблема изначально была, она не критична, то есть просто мокреет, но масло не течет. Снимать двигатель как бы ради того, чтобы пробку загерметизировать, пока желания нет. Езжу пока так. Это все, это масло. Уже давно езжу. Появились наросты. Из ходовой менял только шаровые и косточки. Пробег 113. Все стандартно. Стандартные все болячки. Катализатор на месте родной.